Привет, скауты! С вами Кьюбейт и добро пожаловать в LEGO Dimensions! Мы продолжаем ее проходить и, наконец-то, мне пришли наборчики со второй волны, которые вышли 3 ноября, и они так быстро ко мне прилетели. Там, где Доктор Кто, там, где Красти, там, где Барт, и я их обязательно покажу. Но для начала я хочу вам показать некоторые катсцены, которые я записал уже после уровня «Назад в будущее». Дело в том, что у меня были большие проблемы с уровнем «Назад в будущее», но, к счастью, я их исправил, все отлично. И видите, со мной летает рядом робот. Вот, и как раз-таки про него и будут эти катсцены. No, he didn't. It's still working perfectly. Then what are they for? Thanks. Time to assemble yourself when your arms aren't attached in the first place. The flying box appears to be speaking. How odd. This from a guy who hangs out with talking trees. I was worried that you guys hadn't seen my SOS signal. My name's Expo, short for Experimental Portal Operator, and I'm the voice that's been helping you find the keystones. That's different than the voice that tells you to dress up like a bat. Thanks. You and your beard are welcome. So here's the deal. Now that the keystones have been integrated into the gateway device, you must gather the foundation elements immediately. It's a gotta collect them all kind of thing. Cut to the chase, casual robot. Where's Robin and the kryptonite? Right, kryptonite. That's one of the foundation elements identified on Foundation Prime. I think Lord Vortec has his grubby vortecking mitts all over it. That's the guy from the Wild West. Does he have our friends too? Well, if they possess foundation elements, and judging by the kinds of friends you have, I bet they do, then yes, they're probably on Foundation Prime. Then stop talking and open a rift there. Wish I could. Here's the catch. Foundation Prime's location was wiped from my memory, along with all my important phone numbers and gluten-free recipes. It's a real pain. But with enough foundation elements, I may be able to recalculate. Also, as an added bonus, getting all the foundation elements will stop Lord Vortec's plan to collapse all the dimensions into one. I trust one of you knows what that last bit meant? I think so. Collapsing all the dimensions, bad news, right? Oh yeah, real bad. To put it in a way that each of you would understand, it's like if Sauron ruled all of Middle-earth, or your entire world got put together, or everybody found out you're actually Bruce Wayne. So obviously, you have to collect all these foundation elements. But what are they? Important, unique objects found only in specific dimensions. The One Ring. Metalbeard's treasure. Lord Vortec desires them with all his heart. When it comes to ruling the entire universe, the guy can be a bit of a hoarder. All right, we're in. What are we looking for? Look, I can only be so helpful, but I can get you started. For there is one element that is known to all artificial intelligences like myself. The knowledge is buried deep in our kernel. Some consider it a myth, but I am now certain of its existence. And what is it? A cake. A delicious and moist cake. Whoa, that was weird. All right, let's get a rift open for it. Теперь-то вы все знаете, и давайте уже добавим персонажей. Так, добавляем Гэндальфа. Хорошо, где дикарка? Я не могу ее найти, вот она, дикарка. Так, этого парня мы сюда куда-нибудь уберем, чтобы он нам не мешал. И давайте-ка добавим Доктора Кто, который появился во второй волне. Понятное дело, что нам нужно еще пройти будет уровень, чтобы полноценно открыть и Тардис и так далее. Вот, видите, нам предлагают, чтобы открыть Тардис и... К9, нам нужно переместиться в уровень. Ну, я понимаю, нет. Сейчас этого сделать не могу, но я могу вам их показать. И вы увидите еще распаковку на втором канале, так что заходите обязательно на второй канал, там сейчас будет распаковка. Вот, это К9, и где Тардис? Вот. И вот Тардис. Замечательно. И еще я распаковал Голума. Вы это уже видели. Так, давайте поставим Голума, посмотрим, как он выглядит в игре. О боже мой, Голум. Так, как нам собрать? Да, я уже ее собрал, так что давайте мы просто ее активируем. А, да, я хочу. Где паучиха Шеллоп? Ставим. Вау, круто!
Хорошо, теперь она у нас есть и в игре. Замечательно! Я люблю, когда новые персонажи приходят к нам в прохождение, это здорово. Воу, она большая в игре, кстати. Давайте сядем. О боже мой, голым он такой классный. Классная озвучка. Смотрите, ай, как она стрёмно бегает. Круто. Ладно, давайте отправимся уже в портал. Да, доктор кто нам, наверное... Где-то, стоп, давайте за него поиграем. Я хочу посмотреть вообще, что он умеет. Кстати, где твоя палочка, доктор? Это что, это ложка? Да, это ложка. Окей. Вот такой доктор кто. Ну что, давайте прыгать в портал. Давайте, наверное, их уберем всех. Они крутые, но если они нам понадобятся, особенно Голум с паучихой, то мы обязательно их добавим. Ну что, поскакали. Воу, и кажется... Кажется, да, это мир портала. Вселенная Портал 2. Гладос. Хорошо. Интересно, мы встретим чел? Я на втором канале уже делал распаковку по порталу. Оу-оу-оу. А нам дадут портал-пушку? Вот мне это очень интересно узнать. Ладно, уровень по порталу, ребят, что вы хотели? Я, кстати, видел геймплей, когда только игру анонсировали, ну, показывали какие-то геймплейные ролики по уровням. Я видел, как здесь Гомер бегал. Вау, ну что, давайте. Чел у меня есть и портал-пушка, мы обязательно пройдем отдельный уровень по порталу, но сейчас это сюжетка. Так, ну что, здесь, как всегда, загадочки, но мы знаем, что нам делать. Нам нужно использовать дикарку и найти для тачки. Окей. Что мы используем? Мы используем, наверное, Бэтмобиль, который я очень люблю. Наверное, пора было уже его переделать, но у меня, по-моему, монет не так уж и много, так что пока с этим повременим. О, ладно. Мы зато выбили... Мы не просто так прошли, мы выбили камень. Так, ну-ка. Хорошо, появились еще... Она такая... О, чё за фигня? Вы порталы используете нечестно. По идее, это только можно портальной пушкой пользоваться здесь. Но мы немножко хитрим. Так, куда нам нужно? Я думаю, что в фиолетовую комнату было бы неплохо. Давай, Бетс. Окей. Так, стоп-стоп-стоп, здесь есть. Хорошо. Давайте теперь на... Нет, тачку мы уберем пока. Поставим Бэтмена на желтый портал. Хорошо. Так, теперь нам нужен, видимо, Гэндальф. Гэндальф, ты должен сюда запрыгнуть или как? Ты дотянешься, нет? Хорошо, мы тогда его перест... Так, стоп, я, наверное, его... Выберу. Так, погоди-ка. И на желтый, да? Поменяем с Бетсом. Вот так. Вот, найс. Я могу его передвинуть. Гладос такого не ожидала. Открыли. Замечательно. Не так уж и сложно, согласитесь. Пойдемте-ка. Угу, следующая комната. Время идет. И да, это плохо. Почему-то поднялся один Гэндальф, но переместил его всех. Ну, наверное, не по очереди, что-то вроде этого. Мне интересно будет все-таки посмотреть на отдельный уровень по порталу и можно ли будет там пользоваться пушкой. Это будет интересно вообще. Так, и я, кстати, собрал все левелпаки, мы обязательно пройдем все уровни дополнительные, которые у меня уже доступны, которые я уже распаковал, на втором канале все это сделал, мы это обязательно с вами посмотрим после прохождения сюжета, потому что я сам очень хочу, на самом деле. Так, окей, здесь мы сделаем. Там дикарки нужно, но по очереди. Здесь много всего можно делать, можно много всего активировать, но нужно делать поочередно. Окей, мы собрали. Что, здесь больше ничего не будет? Да, это, видимо, только бонусная комната. И здесь у нас есть, да, давайте активируем. Окей, что, выбросишь? Хорошо, для камня. Это неплохо. Желтый и красный, и должен быть еще синий.
Скорее всего, он где-то здесь прячется. Не совсем он, но мы его откроем. Ладушки. Давайте добавим Бэтмобиль. Пора бы уже его, конечно, переделать. Пора. Ой. В чем дело? Я не могу за... О, офигеть, я не ожидал, что мы выпрыгнем. Черт, так, здесь нужно быть действительно аккуратным. Эй, вот так. Почему я не могу? Ладно, мы добавим фургончик Тайн. Не нравится мне это. Почему я не могу? О, он, кстати, здесь и появился. Замечательно, это то, что нам нужно. О, здорово, вот так-то все делается. Нам синюю кнопочку не помешало бы. Давайте. О, спасибо большое. Так, ну теперь давайте смотреть. Что нам нужно как окрасить? Зеленый, синий и красный. Ну, мы уже знаем, как получать зеленый. Это мы уже с вами проходили. Давайте, где камень? Камень включим. Кто у нас где? Ну, мы наверное, пока тачку все-таки уберем. Бэтмен должен быть в синий. Эй, все нормально. Дикарка. Хорошо. Бэтмен должен быть синий. Раз. Кто там должен быть красный? Гэндальф, получается, должен быть красный. Хорошо. И дикарка в зеленый. Окей. Получили мы зеленый. Ладно. Вау. Я люблю, конечно, загадочки. Но уметь бы их еще решить. Ой-ой-ой. Что-то не так, да. Нам нужно теперь использовать камень стихии, который... Так, где он? Да, только его и остается. Да, что ж такое, извиняюсь. Я за кого играю? За Бетса, да? Тогда мы его так поставим, я пока их расставлю по-другому. А, здесь... Здесь изменили, извиняюсь тогда. Все правильно, огнем. Испытание огнем. О, пролетели. Спасибо большое, Гладос, что ты нас поздравляешь. Я бы хотел... Ой-ой-ой-ой, так, тут электричество нужно. Да что ж такое, я... Где я... Нет, тогда снова огонь... Электричество. И это что? Это, скорее всего, будет земля. Не уверен. Нет, нормально, здесь можно и так пролететь. Угу. Понял. Ладно, я разобрался, давайте попробуем все это сделать. Нажимаем здесь. Дальше включаем здесь. Так, давай. Катись. Хорошо. Так, здесь пинаем. Вроде все пока работает. Сейчас. Нет, ничего там не делай, ничего не делай. Хорошо, здесь сделали так. Найс, быстрей. Что за фигня? Есть. Попали. Замечательно. Нам открыли лифт, теперь можем пройти. Ну, давайте за дикарку. Неважно за кого, но... Они здесь... Как он перепрыгнул? Бэтмен. Раз ты так можешь, зачем я там парился? Новая комната. Здесь даже есть чекпоинт. Комната 3. Тут турели, хорошо. Турель у меня тоже есть, если что. Я могу ее добавить, она с вами... Вот черт. Стреляют все-таки, да, рабочие. Попробуем спуститься сюда. Что здесь у нас есть? Так, хорошо. Ну давайте за Бэтменом пойдем. Вообще посмотрим, что это такое. Что это нам даст. Тяжело, однако тянется. Так, это, видимо... А, это камень. Камень чего? Камень уменьшения, увеличения, ну... Ага, здесь разный камень. Ну, давайте тогда вот это сначала уберем. Попробуем найти что-то. Не уверен, что получится. Стоп. Что здесь светилось? Точно что-то было. А, это просто монеты я собираю. Стоп. Что-то нашел. Замечательно. Так, что это нам даст? Порталы, это всегда хорошо. Дерево, оно мешает. Это из-за Властелина колец, если что. О, боже мой. Я прям что-то, прям супер гик. В самом деле нет, конечно. Турели мы убрали. Это главное.
Что теперь? Уменьшение, увеличение нам должно помочь. Давайте пока уменьшимся, я смотрю, что там нужно просто это сделать. Да. Хорошо, я должен буду бэтменом воспользоваться, мы сейчас это все сделаем, обязательно. Сейчас пройдем этот, ну, кстати, не скажу, что сложно, я думал, что портал будет посложнее. Так, или уменьшение сюда, да, уменьшение сюда. Ой, какой маленький Бэтмен, ой, какой, посмотрите, милашечка. Боже мой. Так, здесь нужно увеличиться и нажать, так, я понял. Оп, ему даже здесь тесновато. Так, нет, тогда нужно сначала уменьшить. Оп, огромнейший бет. Турели, прощайте. Уж извините, вы нам не должны мешать. Дайте нам кого-нибудь другого, я могу? Да, они уже прибежали, молодцы. Deploying prototype super deadly mega turret. In 3, 2, 1. Мега турель, да ну что вы. Пока она стреляет только в одном направлении, это хорошо для нас. Здесь не открыть. Давайте-ка ее переместим. Ой-ой-ой, она кричит и разбивает стекло. Я понял, для чего это нужно. Все, прощай, мегатурель. Что это? Там рычаг. Одну половинку мы сделали. Так, давай-ка ты... Стоп. А, нужно еще там разбить, я не заметил. Нужно быстро это, да? Бет, черт возьми. Ай, черт, маленький. А, нет, дикарка, ну ты мне так была нужна там. Есть, активировал все. Спасибушки. Спасибушки, Гладис. Так, что такое? Рабочий лифт. Еще одна комната. Я не против, давайте пройдем. Портал внутри Лего. Замечательно. Повторюсь, что Лего Dimension все-таки замечательная игра. Да, ее стоит, наверное, покупать. К сожалению, пока в России нет. Вот плохо, что Россию не обошли. Такая игра, серьезно. Это, наверное, лучшая Лего игра на данный момент. Так, есть разные штуки. Давайте вообще подумаем, что нам нужно здесь, потому что я как-то не осмотрелся, я даже не знаю, что нам нужно использовать. Что предпочтительней выбрать. Так, это что за штука? Ее, может, нужно потушить будет? Пока не уверен. Может это... Ну, можно как-то стихии? Давайте посмотрим, выберем пока стихию. Вода здесь... Нет, это не вода, это же электричество, да? Нет, это никак не работает, а если я огнем помогу? Нет, это не отсюда, это явно не отсюда. Мы тогда пойдем дальше. Что здесь еще есть? Обнаружение. Ну давайте используем обнаружение. И ищем. Вот это самое проблемное, то есть нужно бегать по всей карте и искать какую-то точку. То есть ты даже не знаешь, примерно это, знаете, не орлиное зрение. Что это такое, нет? А вообще такая рандомная штука, не поймешь, где это можно найти. Можно только вот предсказывать, что где-то здесь, здесь. О, нашел. Он был прямо здесь. Я пробегал рядом. Вот видите? Нужно прямо на него набежать, чтобы его заметить. Интересно, что мы достанем из других измерений. Из Back to the Future поезд. Wait, Scott! Боже мой, это круто. Хорошо, мы стрельнули. Теперь нам нужно как-то все это убрать, чтобы та штучка долетела до той. Воды-то у меня нет. Стоп, воды-то там не было, точно. Ну, это не то. Тогда нужно электричество. Стоп, да, огонь я использую. И... Я не вовремя, да? Верни, пожалуйста, огонь. Ой, у меня упало что-то. Быстрей. Да. О, отлично, отбил. Я поднимаю здесь. Это К9, песик. Песик-робот упал. Теперь здесь стрельного. Хорошо вам.
А здесь-то я как буду управлять? А я дотянусь? Что там у нас был за еще за камень? Камень порталов. Ну вот как раз три портала, скорее всего, и будет. Давайте их использовать. Сначала этот. Вовремя. Блин, он обратно пошел. Так, мне нужно на какой? На желтый, да? Я не успею, блин. Так, и... Блин, не вовремя, не вовремя, не вовремя. Есть, по-моему, идеально, согласитесь. Фух. Да, мы снова прошли эту комнату, несложно. Вот, честно говоря, да. Нет каких-то проблем особых. Бойскауты, серия по Порталу тоже получилась очень большая, поэтому я решил ее разделить на две части. И я надеюсь, что эта часть вам очень понравится, так как сейчас 5 часов утра, вот без двух минут 5 часов утра, и я, наверное, демонтирую это сейчас и пойду спать. Так что, если вам понравилась серия, то ставьте лайки, оставляйте свои комментарии и подписывайтесь на канал. Ну, а я пойду спать.